А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином. И в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто проходили его мимо. Фонтанчик с черным дельфином. Представьте, браты, что есть стены у дельфина, коридоры длинные, окна, решетка, лепнина. И люди спинами кверху, ну как дельфины в вечном плавании. Злодеяния злые, там не принято считать дни, считать годы, и нет звонка.